Приехал Peugeot 405 с вопросом, что-то стучит. Хрен его знает. Подвеска, все в идеале, все отлично, вообще вопросов нет. Машину шатаешь, со стороны в сторону идет стук. Еле дослушали, что где-то под крышкой ГРМ что-то стучит. В общем, получается такая история. Вот этот вот балансир, вот он. Оп. От распредвала оторвался, от шестерни. Такого я еще не видел.